Салам алейкум, хурметли милләттәштәр, хаумагы достар, здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. На днях прошла новость о том, что в Республике Башкортостан задержали 8 молодых людей с подозрением о том, что они якобы хотели совершить теракты. Что мы имеем сейчас на данный момент? Из тех скудных, скажем так, из той скудной информации, которая есть в телеграм-каналах, в различных СМИ, говорится, что некий молодой человек из города Салават вступил в переписку по телеграмму с какими-то людьми. Сейчас уже пишется, что это якобы были сотрудники спецслужб Украины. И ему было предложено за материальное вознаграждение взорвать вышки связи. И вот этот молодой человек из города Салават привлек своего друга, товарища или знакомого, который в свою очередь привлек еще 6 других молодых людей для совершения всех вот этих действий. Их сейчас всех задержали, есть видео, вы только что видели. Что я хочу сказать по этому поводу? Понятно, что вот то, что им сейчас вменяет, то, что сейчас говорят, что они хотели якобы взорвать какие-то за материальное вознаграждение вот эти вот вышки связи, это бред, полнейший бред, потому что молодые люди это далеко не глупые. Молодежь сейчас очень умная, она сидит в интернете, она много читает, анализирует, она общается между собой. И она прекрасно понимает, какие в стране идут репрессии. За песенку на улице человека до сих пор таскают из спецприемников в спецприемник. Человека с плакатом, с пустым плакатом, который выходит на улицу, ему дают сроки. Не говоря уже о том, что если какой-то там молодой человек поджигает несчастный релейный шкаф и получает срок там, от 10 там, и выше лет строгого режима. Понятно, что молодые люди понимали, что вот если они взорвут вот эту вышку, а это очень серьезное такое дело, которое прогремит на всю Россию, там сроки будут огромные, просто огромные. Ну и какое материальное вознаграждение можно за это получить? Ну не миллионы же за это заплатят. Ну 50 тысяч, 100 тысяч. Неужели какой-то молодой человек за 100 тысяч будет ломать себе жизнь и подписывать себе приговор там, в 10 и более лет? Уверен, что нет таких людей. Поэтому исходя из всего этого, у меня две версии случившегося. Первая версия, что молодежь в Республике Башкортостан, как и по всей России, она не согласна с тем, что происходит в стране. Они прекрасно видят, какие идут репрессии, как сажают людей ни за что буквально, что идет война 4-й год, и точно таких же молодых людей, возможно, их товарищей, друзей, родственников отправляют на войну, многие из которых оттуда не вернулись, погибли, либо кто-то вернулся калеками, у которых измененное уже психическое сознание. То есть травмированные люди возвращаются оттуда, если они возвращаются. И, конечно же, они не хотят повторения судьбы, а молодые люди, они все потенциальные в зоне риска, которых легко в будущем, там, через месяц, через 2, через год могут забрать. Война, потому что, ну и даже не собирается прекращаться, об этом даже мысли нету. Наоборот, Путин говорит, что будем продолжать там, до решения всех своих задач, вот эта спецоперация будет продолжена. То есть никаких перспектив, что наступит мир, нету. И молодые люди прекрасно это видят. То же самое с экономикой. Экономика ухудшается. Социальные сети все закрыты. Интернет, YouTube закрыт практически. А молодежь, она сейчас вся в интернете сидит. Их тоже это не устраивает, что все позакрывали, запретили там TikTok, Facebook, Instagram, YouTube ограничивают, но много-много других различных социальных сетей. Невозможно свободно поехать в какую-либо другую соседнюю страну, потому что все враги вокруг страны, вокруг России. И как только ты куда-то там соберешься ехать, спецслужбы сразу на тебя обратят внимание, зачем ты туда ехал, что ты враг и так далее. Поэтому
Конечно, молодежи это не нравится, и вполне возможно, они это обсуждают, когда собираются. И вот здесь, скорее всего, какие-либо обсуждения либо были подслушаны и были донесены до спецслужб, до ФСБ, либо где-то какая-то переписка была, где тоже обсуждались какие-либо вещи, ну, там, что не нравится, что этот режим должен быть уничтожен, там, или что-то такие слова, которые просто потом раздули, из которых сделали большое уголовное дело. Вот группа людей как-то между собой, возможно, общалась, и вот их всех сделали сообщниками, террористами, экстремистами. И все. И сейчас эти люди сидят. Либо второй вариант, что буквально недавно мы знаем, что Владимир Путин на заседании Совета по межнациональным отношениям сказал о том, что в России очень нужно бороться с деструктивными силами, которые разжигают межнациональную рознь, межконфессиональную рознь, что вот нужно пресекать терроризм, экстремизм, сепаратизм, начал говорить о пост-России, о деколонизации. И, конечно же, после такого выступления Путина ФСБ начал рассылать приказы по своим регионам, по национальным республикам, по своим службам на местах о том, что нужно усилить борьбу с потенциальными сепаратистами, террористами, экстремистами и так далее. И Республика Башкортостан, как один из самых протестных регионов, мы знаем, да, что в Республике Башкортостан здесь было и Куштау, и баймакские события. Ну и вообще очень часто здесь молодежь такая оппозиционно настроенная. Это и башкирское национальное движение, и просто молодежь. И здесь, скорее всего, сотрудники ФСБ Республики Башкортостан, Центр по борьбе с экстремизмом, решили выслужиться, отработать те деньги, выделяемые, огромные деньги, которые выделяются им из центра, федерального центра. И они, скорее всего, вот придумали это уголовное дело. Придумали вот это вот уголовное дело, еще раз говорю, возможно, по каким-то перепискам, по каким-то там, что донесли на кого-то, что вот те люди встречаются, где-то что-то обсуждают, где-то что-то говорят нехорошее о власти. И все. Этого достаточно, чтобы поймать, арестовать. Сейчас с ними ведутся работы, скорее всего, с этими людьми, с этой молодежью. Их прессуют. И, скорее всего, они на себя сейчас много что возьмут. Что их и украинские спецслужбы подговаривали совершить теракты. И Габасов подговаривал совершить теракты. И башкирские националисты, сепаратисты, экстремисты подговаривали. И Турция, наверное, там, и Великий Туран. Что только не придумают, да, вот лишь бы, чтобы вот ФСБ показать свою работу, что они борются там с международными заговорами против России. В любом случае, как бы оно ни было, эти молодые люди, они ни в чем не виноваты. Дело политически мотивированное. Это политически на сегодняшний момент заключенные. Надеюсь, что мы скоро узнаем их имена и фамилии, чтобы внести в список политических заключенных по Республике Башкортостан. И будем следить за дальнейшими событиями, которые происходят по этому делу. А что хочется сказать, передать вот этим спецслужбам, ФСБшникам, чекистам, МВДшникам, которые занимаются вот такими делами, которые сажают нашу башкирскую молодежь. Как бы вы ни прятались за большими стенами, которые вы построили, вот эти вот огромные здания ФСБ, эти здания, когда наступит революция, эти здания будут снесены, они будут захвачены. Если вы думаете, что вы превратили в крепости все ваши здания, то и Бастилию брали голыми руками, и ваши здания все возьмут, вскроются архивы, и на свет выльется то, что вы фальсифицировали уголовные дела, вы сажали невиновных, вы подвергали гонениям невиновных людей, простых граждан. И молодежь, та молодежь, которую вы сейчас преследуете, которую вы сейчас сажаете, конечно же, она будет двигателем революции, скорой революции, потому что недолго осталось вашему режиму. И ваша судьба будет печальна и незавидна. Скорее всего, вас всех потом повесят на фонарных столбах, и это будет, я считаю, правильно. Конечно, вас по-хорошему надо бы судить, но в порыве революции
во времена революции происходят такие события, когда за всем невозможно уследить, и с вами могут очень быстро расправиться. Разъяренная толпа, она непредсказуема. И мы знаем, когда пал режим Асада, как есть многочисленные видео, доказательства, как преследовали, как находили, вытаскивали спрятавшихся вот этих вот палачей, асадовских палачей, и что с ними делала в последующем толпа. Многие доказательства зверств асадовского режима, сирийского режима вот этого, были опубликованы, показаны всем людям, весь мир видел все эти преступления. И здесь, в России, будет то же самое. Все ваши преступления будут показаны. А что с вами будет твориться? Но если вы думаете, что вы доживете до старости и умрете в теплых постелях, как умерли те чекисты, которые совершали преступления в начале 20 века с простым народом, сажали, репрессировали, и целые народы переселяли, депортировали. И они потом в 91 году, когда пал советский режим, их никто не тронул. Не было никакой люстрации, и они спокойно, многие из них умерли в постелях, в теплых постелях, получая большие пенсии. Просто к власти, потому что пришел чекистский режим опять, путинский. То мы такой ошибки не повторим. Когда пойдет этот режим, а он обязательно пойдет в результате революции, вас снесут всех, никакой пощады, никакой снисхождения к вам не будет. Будет все строго по закону, вы отвечать будете за все, если вы дойдете живыми до суда. На этом все. Хау болыңыз, hurmatli милләттәшләр, осышаңа тәкелем.